Добрый день! Вы на канале доктор Эмирмед. Я Егимбердиева Алия Ишигаровна, врач общей практики, пульмонолог, кандидат медицинских наук. Сегодня мы поговорим о кашле. Это проблема, наиболее часто встречающаяся в практике семейного врача-пульмонолога. Кашель бывает различных видов. Во-первых, это острый и хронический. Кашель может быть влажный и сухой. Кашель может быть приступообразный, он может быть мучительным, он может быть легким, он может быть ночным. Он может провоцироваться различными запахами, аллергенами, например, контактом с табачным дымом, шерстью животных. Наиболее опасный кашель – это который является очень выраженным, с выделением обильной, гнойной, порой зловонной мокротой. Кашель, сопровождающийся температурой, одышкой, кровохарканьем. Почему нужно лечить кашель? Потому что кашель – это может быть не только быть простым симптомом банального ОРВИ. За кашлем подчас могут скрываться и другие, и даже серьезные заболевания. Например, это может быть сердечный кашель, например, при сердечной недостаточности. За кашлем может скрываться бронхиальная астма, синдром назального затека при заболеваниях лор-органов. В конце концов, это может быть туберкулез, это может быть коклюш, это могут быть другие заболевания, которые диагностирует только врач. При воспалении легких, как правило, кашель будет выраженный, он, как правило, влажный, с отхаркиванием мокроты. Иногда при воспалении легких кашель может быть и не столь выраженным, это зависит от вида пневмонии. Бывают пневмонии типичные и нетипичные, и кашель там может различаться. Например, микоплазменная пневмония характеризуется упорным мучительным кашлем, даже без выделения мокроты. Если кашель лающий, выраженный, интенсивный, звучный, тональный, то это может быть признаком ларингита, воспаления голосовых связок. Если кашель сухой, надсадный, мучительный, в виде приступов, чаще возникает ночью, может быть провоцироваться различными аллергенами, запахами, то этот кашель больше говорит за бронхиальную астму. А тем более, если такой кашель сопровождается чувством нехваткой воздуха, стеснением за грудиной, дискомфортом за грудиной, ощущением, чувством одышки. Это говорит за бронхиальную астму. Если кашель влажный, с мокротой, с одышкой при физической нагрузке возникает чаще по утрам с обильным отделением мокроты, то это можно подумать о хронической обструктивной болезни, так называемая ХОБЛ, болезнь курильщиков. Если кашель возникает, начинается с першения в горло, как бы так пациент говорит, ему хочется отхаркнуть, у него дискомфорт в горле, то причиной такого кашля может быть так называемая гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь, ГЭРБ, когда идет заброс содержимого желудка до аденального содержимого в пищевод, а оттуда в ротоглотку, что вызывает раздражение окологлоточного кольца и вызывается вот такой кашель. Такой же кашель может возникать при симптоме постназального затека. Это при воспалительных процессах в лор-органах, риниты, синуситы, когда идет затекание слизистого, отделяемого позади стенки глотки. Это также раздражает окологлоточное кольцо и вызывается вот такой кашель. Что примечательно, и кашель, вызванный рефлюксом, кашель, вызванный назальным затеком, возникает, как правило, в горизонтальном положении или усиливается в горизонтальном положении, когда пациент лежит, или когда пациент встает, когда в этот момент происходят вот эти вот процессы. У детей такой кашель при синдроме постназального затека бывает интенсивным, настолько сильным, ведь он не может отхаркнуть мокроту. Этот кашель вызывает рвоту, вместе с рвотными массами выходит вот этот слизистый комок, и после этого кашель прекращается. Если человек хронически кашляет, очень важно спросить, не принимает ли он препараты из группы ингибиторов АПФ, например, периндаприл, лизинаприл, каптоприл, энолаприл и другие, потому что эти препараты могут часто вызывать кашель, и после отмены этих препаратов кашель проходит. Но при появлении кашля не стоит ждать, а лучше сразу обратиться к врачу, потому что врач при правильном осмотре, расспросе, при детальном сборе жалоб, анамнеза и осмотре уже может определить причину кашля даже без обследования на приеме. И это может произойти в 85% случаев, как показывает статистика. Но какие же обследования все-таки нужно назначить, если есть в этом необходимость? Конечно же, врач назначит такие как анализы, как общий анализ крови, бак-посев мокроты, бак-посев изева,
и носа для определения вида микроба и определения чувствительности к антибиотикам. Есть еще один интересный анализ, который врач может назначить, и он поможет нам решить, нужно ли давать антибиотик пациенту или нет. Этот анализ называется прокальцитонин, который берется из вены. Он показатель бактериальной инфекции, и уже по его значению врач определится, давать ли антибиотик или нет, так как не при каждом кашле нужны антибиотики. Далее, что еще может назначить врач? Конечно же, если есть подозрение, что это астма или, допустим, аллергический ринит, то врач назначит аллерготесты, такие как, например, общий иммуноглобулин Е, эозинофильный катионный белок, фадиатоп. Более внимательно посмотрит эозинофилы в крови. Дальше, что еще может назначить врач? Он может назначить при подозрении на туберкулез, конечно же, анализ Макрона на GeneXpert, это ДНК туберкулезной палочки. Врач может назначить С-реактивный белок для определения воспалительного процесса. Из лабораторных обследований, конечно же, это будет рентген грудной клетки в 2 проекциях, а при необходимости и компьютерная томография грудной клетки. Врач решит, нужно ли делать рентген пазух носа или компьютерную томографию пазух носа, направить пациента к лор-врачу или не нужно. Более того, врач может назначить спирографию с пробой с бронхолитиком. Это поможет нам выявить обструктивную природу кашля и поможет нам в диагностике бронхиальной астмы. А в настоящее время чаще всего пациенты приходят с банальным ОРВИ. И надо отметить, что очень часто я отмечаю, что у пациентов, которые кашляют длительное время, на самом деле под этим кашлем мы потом выявляем так называемый кашлевой вариант бронхиальной астмы. Это встречается очень часто. Кстати говоря, и по статистике именно кашлевой вариант астмы является наиболее частой причиной, с которой обращаются пациенты к врачу. Мы выявляем это заболевание по данным жалоб, по анамнезу, по осмотру и с помощью наших дополнительных методов обследования. Пневмония может, в принципе, возникнуть в любое время года, но чаще всего она возникает в сезон ОРВИ. Это, как правило, зимой, поздней осенью или весной, ранней весной. Пневмония – это воспалительный процесс наших альвеол. И является оно, как правило, осложнением вирусных инфекций. Особенно у пациентов, у ослабленных. Например, это пожилые люди, пациенты, страдающие сахарным диабетом, пациенты, получающие иммунодепрессанты в связи с каким-то, допустим, аутоиммунными заболеваниями или у ВИЧ-инфицированных пациентов. А также это может быть осложнение вирусной инфекции у детей. Почему важно обратиться к врачу, прежде чем начать лечение кашля? Лечение кашля зависит от причины, вызвавшей его. Конечно же, эту причину определяет только врач. В зависимости от причины, которая вызвала кашель, лечение может быть самым различным. Например, если это обычный банальный острый бронхит, вызванный вирусом, то острый бронхит, как правило, не нуждается в лечении антибиотиками, потому что 95% острых бронхитов – это вирусная причина. И здесь врач назначит те самые отхаркивающие, симптоматические препараты, обильное питье, чай с малиной, чай с медом, скажем так, те же самые народные средства. Если этот кашель вызван, например, бронхиальной астмой, и врач это установит на основании жалоб анамнеза обследования, то здесь лечение будет совсем другим. В лечении бронхиальной астмы это будут ингаляционные кортикостероиды, ингаляционные бронхолитические препараты. Если этот кашель вызван тем же синуситом или ринитом, то есть синдром назального затека, то врач будет лечить лор-органы. Это сосудосуживающие капли, например, антигистаминные препараты, местно в нос назальные кортикостероиды. При необходимости, если есть необходимость, он назначит, например, антибиотики для лечения того же синусита. Если этот кашель вызван так называемой гастроэзофагиальной рефлюксной болезнью, рефлюксом, допустим, желчи, желудочного содержимого, то лечение здесь будет органов желудочно-кишечного тракта. Это будут ингибиторы протонной помпы, например, всем известный амипрозол, это будут прокинетики, это будут антисекреторные препараты, это будет лечение дисфункции желчного пузыря и так далее. У меня сплошь и рядом идут с такой причиной, это астматиков. Я очень много выявляю астматиков, назначаем ингаляционные кортикостероиды, кашель проходит, люди благодарны,
выздоравливают и счастливы. Вот. Ну, таких экстраординарных причин в своей практике я, наверное, ну, я также выявляю и ГЭРБ, вот этот вот гастроэзофагеальный рефлюкс. Вот. Очень часто я выявляю синуситы, риниты на своем приеме, направляю к лор-врачу, где пациентам оказывают нужное лечение, кашель проходит. Буквально на днях у меня была пациентка, девушка, которая кашляет с августа месяца этого года. Все началось у нее с полиноза, и затем риноконъюнктивит, скажем так, перешел вот в этот вот хронический кашель, так называемый, который длился по настоящее время. Она обращалась ко многим специалистам, получала антибиотики, проходила рентгенобследование, сдавала анализы, но ничего у нее не подтвердилось, антибиотики ей не дали эффекта, причем она получила 2 курса антибиотиков. Вот. Я здесь диагностировала ей на приеме кашлевой вариант бронхиальной астмы. Буквально попросили купить препарат для лечения астмы и дали ей первую ингаляцию у меня на приеме. Кстати, по ходу я обучила и маму, и ее дочку, как пользоваться правильно ингалятором. Буквально на приеме ее вот этот постоянный навязчивый кашель после ингаляции препарата прошел. Потому что врач всегда найдет правильное решение и исцелит вас. Далеко не каждый кашель – это простуда. За кашлем часто скрывается бронхиальная астма, заболевание желудка, лор-органов, а иногда и просто стресс. Если у вас кашель длится больше 2 недель, вы просыпаетесь от кашля ночью или задыхаетесь, не ищите ответ в интернете, бегите к врачу. В большинстве случаев кашель не лечится антибиотиками. Антибиотики только понизят ваш иммунитет и нарушат нормальную микрофлору. Ну и нашим пациентам хотелось бы пожелать, чтобы они не болели, берегли себя от вирусных инфекций. И если появились какие-либо симптомы, кашель, насморк или что-то еще, вовремя обращаться к врачу и не заниматься самолечением.